Дякую, що залишатися з нами. На телеканалі Київ триває програма громадська приймальна п'ятниця, 16 травня, Традиційно у нас з вами другий блок поради лікаря. І сьогодні досить важлива тема. Отже, звертаю увагу, облітеруючи атеросклороз аорти, магістральних судин нижніх кінцівок, знаходиться на першому місці серед захворювань периферичних артерій. Такий діагноз ставлять переважно чоловікам після 40 років. А це, якщо не лікувати порушення кровообігу, часто приводить до втрати працездатності та розвинення гангрени з подальшою ампутацією кінцівок, які сучасні. Сучасні методи лікування облітеруючого атеросклероза и і артерії нижніх кінцівок нині пропонує сучасна медицина. Про це замить. Андрій Бицай, кандидат медичних наук, старший науковий співробітник відділу хірургії, магістральних судин інституту хірургії та трансмалтології імені Шалімова. Сьогодні у нас у студії 223-09-71 Отже, шановні глядачі, вже чекаємо на ваші запитання. Дуже прошу тому, будь ласочка. 223-09-71 Андрій Миколайовичу, рада вас бачити. День. дякую, що завітали. Розумію, що ну я не є лікарем, тому багато чого дійсно не зрозуміла при підготовці ефіру. Але хотілося б ще таки, щоб ви нам пояснили. Є такі. Такі моменти, які дійсно, ну, я так подивилася, от, наприклад, уніміння кінцівок, один з таких видів е, порушення чутливості, це вже теж не просто, скажімо так, е, так, знаєте, е, проблема, на яку варто дійсно звернути увагу. Я хочу, щоб ми сьогодні можливо, людям е, багато чого пояснили. Ви мені зазначите, облітеруюча атеросклероз аорти. Що це за захворювання? Чому воно виникає? Це ж не просто так, що виникло од в один день. Я так розумію, що йому передають певні інші якісь патології. Бич бич современного uh -huh. мира это очень актуальный вопрос, он будет актуален долгие годы, десятилетия. И почему так? Прежде потому, что это системное заболевание. Uh -huh. Страдают практически все сосуды. Любой орган требует кровоснабжения, любой орган требует поступления крови. Там, где есть проблема с этим поступлением крови, там, где есть чисто механические препятствия, в виде бляшки, которая полностью закрывается суд, либо, либо mm -hmm. э, стенозирует, суживается суд. Э, все это имеет следствие нарушения функции того или иного органа. Вот, в частности, вы говорили э, о конечностях, о нижне, нижних конечностях или верхних конечностях. Э, это наиболее, в частности, нижние конечности, наиболее проблемный вопрос mm -hmm. в плане поражения э, атеросклеротическим процессом, несмотря на то, что Опять-таки, повторюсь, процесс общий. Он может быть в сосудах сердца, это вызывает ишемическую болезнь сердца. Да. Он может быть в сосудах головного мозга, это вызывает инсульт. Он может быть э, в брюшной аорте, в грудной аорте, что вызывает э, нарушение кровоснабжения того или иного органа, где идут э, кровопоступления от э, определенного отдела аорты. И в конечном итоге это может закончиться не только потерей ноги, но и летальным исходом почему этот вопрос и становится актуальным, и будет актуальным. А это правда, вот я заметила, что чоловіки переважно и после 40 років. ну, переважно. Женки хиба такого не может быть? К сожалению, да. К сожалению, да, потому что есть определенные и объективные, и субъективные причины. Во-первых, образ жизни. У мужчин он более импульсивен, он более, скажем, более работоспособный поражает возраст mm -hmm. от э, 40-60 годам. Э хотя по статистике практически каждый десятый старше 60 лет страдает в той или иной мере облитривающим атеросклерозом. Курение, э гиподинамия, употребление жирной пищи в рационе. Все это очень сильно стимулирует появление и дальнейшее прогрессирование атеросклероза. Это да. Именно это основные такие моменты, фактически, что и побуждает это раскировское его прогрессирование, что и побуждает к развитию последующего осложнений. 223-09-71, прошу, мы чекаем уже на ваши звонки, что встигло. 223 Скажите, а же, ну, Зрозуміло, що є певна клінічна картина, і людина ну є клінічна картина, яка вже, скажімо, можливо ослаблена. Тоді вже лікар може дуже продіагностувати і поставити такий діагноз. А є такі якісь симптоми, на які варто кожному з нас звернути увагу, ну зокрема. Все одно ж жінки теж страждають і чоловіки, і чоловіки, щоб звернули увагу, я зазначила навіть оніміння кінцівок. Хоча оніміння кінцівок може бути і причиною інших, як певних захворювань, пев... інших патологій. А якщо ми говоримо саме про дане захворювання, на що звертати нам увагу для того, щоб зрозуміти, ну що щось не так дійсно відбувається з нижніми кінцівками? Вот вы правильно сказали по поводу онемения. Действительно, это не специфическая mm -hmm. жалоба, которая а может сопровождаться и поражением периферической нервной системы, mm -hmm. и э, множеством других, э, маскируясь под множеством других заболеваний. А вот что касается так называемой перемежающей хромоты, которая возникает практически у всех людей, которые страдают вот этим проявлением, mm -hmm. проявлением облитривающего теросклероза. Это э, та жалоба, которая должна насторожить человека, в частности, через определенное количество метров критический метраж, так называемый, составляет где-то порядка 150-200 метров. Так. Если через этот промежуток времени, через эту дистанцию, вернее, через эту дистанцию, человек ощущает определенную тяжесть в ноге или в ногах, это требует остановки, передышки, скажем так. И после этого он идет дальше, опять через каждые метров 100-150 он требует остановиться. Вот это тот симптом, который человек должен насторожить. Это тот симптом, который, которым фактически нужно руководствоваться для того, чтобы прийти к врачу и сказать, вот я читал или слышал по телевизору, mm -hmm. и я это услышал, у меня это есть, пожалуйста, обратите на это внимание, что мне делать дальше. Слухайте, я зрозуміла. Ну, кульгавість, якщо її не було, тут з'явилася, то треба дійсно варто звернути увагу. А я очі подивилася: ну, е, такі ознаки. Я не знаю наскільки вони можливо співпадають, але хочу у вас запитати. Ну от оніміння ми вже сказали. Потім чутливість ніг до холоду підвищена. Також синдром Леріша, ну, це щось медичне, я так розумію. Але простими словами, при цьому про болі при ходьбі виникають не тільки в гомілках, але й в м'язах, стегон і попереку. І трофічні порушення, ну, це вже на пізніх стадіях захворювання. Ну, Я так от читаю, якось трошки схоже десь з варикозом є. Вже наслідки, якщо суттєві, ну, варикоз, зрозуміло, там інші ознаки візуальні ще можуть бути, але навіть от трофічні порушення і отакі болі теж можуть виникати при різних скажімо так, інших патологіях. Людина може цього не зрозуміти. Яка діагностика тада, даного захворювання, що відбувається при діагностиці? Дякую за цей запрос. Почому Дякую, Тому що дуже рідко, коли чоловік вбиту. не зная каких-то определенных нюансов, которые должен знать фактически каждый, каждый человек, у которого есть вышеуказанные жалобы, не дифференцирует варикоз и облитривающий теросклероз. Варикозная болезнь – это та нозология, то заболевание, которое приводит к, прежде всего, к отекам ног, появлению какого-то эстетического дисбаланса. Uh -huh. Появляются вены на ногах, это некрасиво, это заставляет как-то прилет, какой-то эмоциональный дискомфорт испытывать. А вот что касается облитриющей теросклероза, э, в частности, вот вы сказали, синдром Лириша это уже э, очень тяжелое, сложное поражение. Это поражение брюшной аорты, поражение артерий таза, поражение артерий ног. Это очень большой массив поражения. Э, это то заболевание, которое требует только оперативного лечения. Если своевременно не сделать это оперативное лечение, человек не то что может потерять две mm -hmm. ноги, не одну, а две ноги, он может погибнуть. Поэтому, если поставлен диагноз синдром Лириша, нужно искать сосудистого хирурга, сосудистое отделение и консультироваться.

То есть она как-то не имеет, и ее выкручивает. И при этом он имеет болевые ощущения, и это происходит совершенно неожиданно, в любое время, в любом месте. Что это может быть? Вы про руку кажете? Да, рука. Двісті 0971. Ми чекаємо на ваші запитання і звертаю вашу увагу, що ми говоримо про облітеруюча атеросклороса аорти і магістральних судин нижніх кінцівок. Якщо можете, тут що. Дякую за вопрос. Ну, в дійсності під ці жалоби може маскируватися кілька заболівань. Для того, чтобы дифференцировать и четко поставить диагноз, к сожалению, недостаточно только одного звонка или одного разговора. Поэтому есть смысл обратиться к сосудистому хирургу, в сосудистое отделение. Скажем, вот я работаю в Институте хирургии и, mm -hmm. и Александр Александра Шалимова в сосудистом отделении. И большинство сложной и объемной сосудистой патологии и оперативное, и консервативное лечение производится у нас. Поэтому э, рады будем вам помочь. Якщо ви обратітесь к нам, і ми в далі будемо... Ну уже... так, це треба дивитися. Тут ще і ревматологія може бути. Ну, насправді, все, може що би, хочеш, совершенно, може все, Совершенно що... вірно. Це багато заболівань, які mm -hmm. маскуються, під ці вот жалоби. Скажіть, будь ласка, ну зрозуміло, що а, якщо вже такі стадії, які ви зазначили, ну, критичні, тоді хірургічного втручання не обійтися. А якщо людина звернулася на початкових стадіях, ну тільки, наприклад, з'явилася кулюгавість, і ще, скажімо, там, в принципі, ну, не така складна історія, чи вже без хірурга все одно не обійтися? Чи може ще киму чином помочь такому пациенту, кроме того, что хирурги уже начнут скальпелем работать. Вот я бы не хотел, чтобы у всех или у многих слово хирург ассоциировалось со словом скальпель. Есть каждый хирург есть такое заболевание, вернее заболевание а специальность ангиолог. Uh -huh. Это человек, который э, диагностирует у больного то или иное заболевание. Uh -huh и ведет его с этим заболеванием. Не обязательно это хирургическое лечение. Это может быть консервативное лечение. Это может быть наблюдение в динамике и в зависимости от того, как прогрессирует заболевание, mm -hmm. насколько это лечение оказалось эффективным. Э вот это все решает ангиолог. Ангиолог. Э -э, роль этого ангиолога у нас выполняется сосудистый хирург. Э -э, я бы не хотел, опять-таки, повторюсь, чтобы э -э, слово хирург сразу как-то э, бередила умы и ассоциировала со словом «скальпель». Обра обращаясь э, к сосудистому хирургу, он на, на начальных этапах, если это не требует оперативного лечения, обязательно назначит э, ту или иную mm -hmm. терапию, которая, безусловно, поможет в какой-то мере. А уже в какой мере, это уже покажет время и те особенности организма, которые, и особенности поражения у этого человека в дальнейшем. Я вас запитала про діагностику, а так і не якісь лабораторні дослідження, маю на увазі ультразвукова діагностика. Щось роб... Як проводиться діагностика? Досить широкий спектр діагностики. Угу. Mm -hmm. Начинаю, як ви говорите, від ультразвукової mm -hmm. діагностики, ультразвукове дуплексного сканування, закінчуючи аортоартеріографією компьютерной томографии, Досить широкий спектр диагностики этих заболеваний. Очень важно поставить диагноз не только облитрирующей теросклероза, mm -hmm. но и э, чтобы эти диагностические мероприятия э, раскрыли все эти особенности, индивидуальные особенности у каждого человека. Потому что, э, к сожалению, существуют такие моменты, когда, диагностировав это заболевание, сделать операцию, реконструктивную mm -hmm. операцию, э, вшить шунт или запротезировать определенный участок пораженной артерии уже невозможно. Невозможно по той причине, что заболевание затянуто, и успех этой операции крайне низок. Зная это, хирург никогда не пойдет на оперативное лечение, реконструктивную операцию. Поэтому очень важный момент в этом аспекте ⁇ это своевременное обращение. Если человек будет думать, что это переболит, или я перехожу, это неправильный подход. Можно, грубо говоря, досидеться до того момента, когда вот о чем я говорил. Хирург скажет, что вы поздно пришли, по сути дела. В дальнейшем это только консервативное лечение в какой-то мере будет поддерживать состояние, но не стабилизирует его. нас есть еще дозвонить Прошу, вы в эфире. Алло. Говорить вы в эфире. Добрый день. Добрый день. У вас будет район, Словний не У меня вот такие запросы не вас. От під кінцівками може внезапно от заболіти, може день другий не боліти. От коли попрацює фізично, то чувствується так, що є болі. Отак от періодично. Але що характерно, я так то не вживаю, а ну, як десь весілля чи що трошки вживаємо, так це все проходить, якщо забувається, що то є боль, чи що, що це може бути. Так. Спасибо за вопрос. Э -э ну, Это тот случай, когда я бы вам порекомендовал в первую очередь обратиться к врачу-невропатологу, -э врачу-ортопеду, который бы обследовал вас позвоночник и э -э исключил, либо подтвердил э -э заболевания, связанные с позвоночником периферическими нервами. Mm -hmm. Это жалобы не характерные для поражения сосудистой системы но тем не менее мы всегда рады э, всегда рады общению всегда рады тому чтобы к нам приходили люди даже если это не наш профиль мы всегда подскажем кому надо обратиться если это даже не связано с Аблетеруючий атеросклерозом сосудів нижньої каніс багато людей приходять. Ну, ось, багато. Я не люблю ці статистики, бо зараз можна говорити там засвітня охорона організації здоров'я по світу таку статистику щодо облітеруючого атеросклерозу надає. А от я хочу, знаєте, як з медичної практики завжди у лікарів запитую. Багато приходить для того, щоб дійсно і виставити саме такий діагноз, облітеруючий атеросклероз. достатньо много угу. людей і очі приїжджають к нам в наш інститут, в наш відділ Отдел хирургии магистральных сосудов с периферии, с областных uh -huh. центров, с районных центров. Очень много, кстати, приезжало раньше с Крыма, очень много людей. Uh -huh. Мы никому не, от, не отказываем, мы всегда по мере возможности стараемся оказать определенную посильную помощь. Яши дозвоню, очень прошу в эфире. Добрый день. Добрый день. Скажите, пожалуйста, у меня такое дело. У меня периодически на ногах сзади появляются коксидки. Они кровоточат. Я ничего не делаю. Оно все само исчезает. Знакомая сказала, что это может, могут быть вены или тромбофлебит. Куда можно обратиться по этому поводу, чтобы установить диагноз? Спасибо за вопрос. К сосудистому хирургу. Ну. Обратиться, и он поставит все точки над «и». Я думаю, если будет необходимо до обследования или же Обслідування повне планомірне, все це можна зробити. Все достаточно просто і доступно. Угу. Ну тут може бути все, що завгодно, знову ж таки. Симптоми. Я дякую, що ми нагадали ну, взагалі зазначили, які симптоми саме атеросклерозу. атерослерозу. Тому що тут, ну якщо вкупі дивитися, то людина має на це звернути увагу, особливо так ульгавість, про яку ви говорите, Ну про яку а ще я такий знайшла. Я не знаю наскільки. Такий какой-нибудь эдинбургский Для того, щоб визначити для переміжної кульгавості, можливо, люди не завжди на за це звертають увагу. Ну, тут коротко, але насправді нічого такого, чи відчуваєте ви біль або дискомфортно зі чи дискомфорт під час ходьби, чи починається цей біль коли-небудь безпосередньо під час сидіння навіть або стояння і так, далі, і так далі. От такі от прості запитання, які кожен з нас може сам собі поставити, наскільки вони дійсно відповідають, тому що ну, самодіагностика тут ніяк не пройде, зрозуміло, тому що на таке вже і захворювання досить складне. Але... Відповіді на такі запитання так, вони можуть стверджувати про те, що щось з ногами відбувається дійсно і необхідно звертатися терміново до лікаря, навіть якщо немає якихось таких суттєвих, знаєте, візуального знаку? Безусловно, що стосується не тільки цього, але й багатьох інших опросників. <різвісті> Мир зараз розвивається динамічно, що чоловік порой. Иногда побывав в каких-то э, ситуациях неприятных для себя связанных с врачом или с врачами, больше начинает доверять э, массе опросников, массе каких-то советов, чем определенным каким-то врачам. Э, что скрывать это есть такая проблема, но, к сожалению, она неразрешима. Это проблема без, без тех же врачей, без э, врачей, которые занимаются, скажем, узкопрофильными специалисты, mm -hmm. судистый хирург. Э, не способна э, субъективный подход, в частности, любой опросник, как-то э, решить эту проблему хотя бы на начальных этапах. Но э, определенный положительный задел в этом есть. Есть в том, что э, любой человек, любой пациент или потенциальный пациент, mm -hmm. который испытывает определенные жалобы, э, должен быть осторожен к себе, к своему здоровью. Он должен быть насторожен, он должен, определив или почувствовав те какие-то моменты, чего раньше не было, и что его насторожило, и что он услышал, или увидел, или прочитал, лучше все-таки обратиться к врачу в официальную медицину, и он получит как минимум квалифицированную консультацию. А уже в дальнейшем э, он может выбирать клинику, может выбирать врача, может выбирать диагностическую базу, где ему удобнее, чем он больше доверяет. Ну, по вот послушаем, может, еще додзвоним, еще прошу в эфире. Алло, здравствуйте. Добрый день. Здравствуйте. Де. вы это предсказали, да, доктор? Э, э, надо сказать, я не знаю. У человека 66 лет э, мужчине. На фоне сахарного диабета буквально полтора месяца назад появились боли очень усиленные в паховой области. Они особенно беспокоят в паховой области, и в коле, в общем, и рогильчи, так скажем, в колене, да. Так, здравствуйте, не нервуйте, не нервуйте, конечно. Да, ну не рвут. И, и отдает, это особенно, это боль выраженная ночью, особенно выраженная ночью обращались к хирургу, обращались к хирургу, обращались к ортопеду. Ну, то есть, как бы, диагноза как такового нет. Только есть сифон и и, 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 кроме всего прочего, есть еще аденома писательной железы. Mm -hmm. А, железы, как бы, таких второй, третьей степени сказали, но не оперируем, что мы это не, надо, не подлежит операции. Может, вот как связать и... Так, зрозуміло. Так, все, все спокойно, все добре. Ну... Спасибо за вопрос. Я, если позволите, отвечая на ваш вопрос, я коснусь вообще проблемы с сахарного диабета. Те жалобы, о которых вот вы говорите, эти жалобы как раз свойственны сосудистой патологии, сосудистым заболеваниям. Особенно тот момент, что боли усиливаются в ночное время. Это свойственно Ишемическим проявлением. Это свойственно э, тем ситуациям, когда идет э, дефицит крови поступления в нижней конечности. Так вот, что касается диабета, это э, один из, одна из серьезных и до сих пор э, неразрешимых проблем. Она идет на стыке многих специальностей: э, на стыке сосудистой хирургии, на стыке офтальмологии, на стыке, на стыке нефрологии и эндокринологии. Э, к сожалению, сахарный диабет значимо, значимо усиливает прогрессирование теросклероза. Mm -hmm. Вот если для сравнения, считаются в любой сосудистой клинике, которая имеет большой опыт, имеет серьезный имидж, выполнение реконструктивных операций на сосудах, в частности шунтирующих операций, результаты этих операций таковы, что в среднем. По прошествии 5-6 лет угу. проходимость этих шунтов сохраняется на ногах, на нижних конечностях, сохраняется у 60-65% больных. Это хорошие результаты, учитывая то, что теросклероз прогрессирует дальше в той или иной мере. Что касается подобных результатов, но больных с сахарным диабетом, то эти показатели колеблются в пределах 40-45%. именно только по одной причине: существует сахарный диабет. Это тот стимулирующий момент, который э, подстегивает атеросклероз, подстегивает э, нарушение липидного обмена. Это один из э, анализов, который, который позволит человек сделать э, в любой лаборатории, в любой лаборатории города Киева, или в любом райцентре. Это липидный спектр крови. Когда мы определяем состояние, концентрацию холестерина в крови, холестерина общего и триглицеридов, липопротеидов. Это то, что э, должен делать каждый человек, в особенности мужчина, о чем мы говорили, они чаще mm -hmm, страдают mm -hmm. старше 60 лет. Ой, я вам дуже сегодня буду дякувати, на жаль, вычерпала час. Всем хочется побожать берегти свои сосуды. Выявляется, что все. Це... В Нашому організмі ну не все так просто і сосуди, дійсно, якщо страждають, то можуть призвести до негативних наслідків. З вами обов'язково побачимо і до зустрічі. Спасибо. Андрій Бицай, кандидат медичних наук, старший науково-співробітник відділу хірургії, магістральних судин інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова. Був гостем нашого другого блоку. Переходимо до третього блоку і в ньому завітаємо до одного з київських музеїв. Сьогодні мова піде про національний центр народної культури музей Івана Гончара. Не примикайте. we